украинской песней по расизму. Запорожская школа номер 63 – единственный представитель Украины в международном проекте «Континент без границ», направленном на профилактику расовой неприязни и нетерпимости. Сегодня запорожцы, принимающая сторона, встречают европейскую делегацию. Гостям сообщили, в Шевченковском районе, где находится школа, проживают люди 20 различных национальностей. У нас нормально себя чувствует и армянская, и азербайджанская, и грузинская диаспора, и Молдаване, и евреи. Важность этого проекта в том, что есть при всей, казалось бы, безобочности отдельные болевые точки. Есть возрастная агрессивность, есть возрастные переломные моменты. Европейцы уверяют, проблему подросткового расизма победили. Дружбу народов пропагандируют со школьной скамьи. Дети знакомятся с традициями и культурой других народов и учатся их уважать. За четыре года проекта запорожские педагоги и школьники познакомились с культурой Австрии, Черногории и Македонии. Узнали, как там празднуют Рождество и Пасху, о школьных обычаях и примерах удачного сосуществования не только разных национальностей, но и религий. На центральной площади Охрида, напротив православной церкви, расположена мусульманская мечеть. И как люди живут поруч. Всем известно, что пишут дети на стенах або на парканах у нас на Украине, в России. Там я бачив лише один надпис у – «Но расизм». Участники проекта, кроме профилактики расизма, отмечают еще один плюс – образовательный. Дети подтягивают знания по истории, географии и народоведению.